Ты думаешь, это просто змея, которая ползет как улитка после бессонной ночи? Но не дай себя обмануть. Это габонская гадюка, одна из самых опасных змей на планете. Она почти не двигается, не издает звуков, не предупреждает. У нее самые длинные клыки среди всех змей, до 5 сантиметров. Один бросок, и укус сильнее, чем удар ножом. Яд разъедает плоть, разрушает ткани изнутри. Атака занимает меньше секунды. А ее укус такой мощный, что она способна прокусить кожу насквозь даже через ботинок. Иногда ты даже не понимаешь, что произошло. В Африке про нее говорят: если ты ее увидел, ты уже мертв. Потому что она не охотится, ты сам к ней пришел.